Добрый день, дорогие друзья! Зимы последние потемки, февраль, наследник января. Рекой текут, плывут поземки, впадают в снежные моря. Александр Иванов. И, конечно, не могу не процитировать знаменитых пастернаковских строчек, предвосхищающих весну. Помните? Февраль. Достать чернил и плакать. Вот в один из таких зимних февральских дней и появился на свет почти 2 столетия назад известный русский писатель Николай Семенович Лесков. Прозеванный гений, как назвал его поэт Игорь Северянин. Достоевскому равный, он прозеванный гений, очарованный странник катакомб языка. И сегодня, дорогие друзья, я предлагаю вам вместе с Майей Кучерской, автором книги «Лесков. Прозеванный гений», отправиться в увлекательное путешествие по страницам жизни этого замечательного писателя и человека. Увяжем покрепче узлы, бросим в ноги холщовый мешок с провизией, усядемся поудобнее в легкую бричку, вперед за нашим героем. Он немало времени провел в пути, многих своих персонажей сделал странниками, путниками дурных русских дорог. Несколько его сочинений в Тарантасе, роман «Некуда», повести «Смех и горе», «Очарованный странник» открываются дорожными сценами. Его герои вообще часто перемещаются по белу свету. Все они путинцы, которые ищут правду. Вот и писателем Лесков стал, кажется, в дороге. Его литературная карьера началась с путевых писем, полных сценок, которые он подглядел, историй, которые подслушал. В путь. Это как раз тот случай, когда читать о жизни великого человека не менее увлекательно, чем интересный роман. Прекрасное может быть лишено сладости. Так кинорежиссер Сергей Соловьев сказал о творчестве Андрея Геласимова, одного из самых популярных и искренних писателей в современной русской литературе, большинство произведений которого экранизировано. Главный герой повести «Жажда», давший название сборнику писателя, который я и хочу предложить вашему вниманию, молодой парень Константин, прошедший Чеченскую войну, горел в танке, чудом выжил. Домой вернулся с обезображенным лицом, которым соседка пугает своего маленького сына, когда тот не хочет ложиться спать. У Константина есть талант художника. На его карандашных рисунках оживают погибшие друзья. Уже с первой фразы «вся водка в холодильник не поместилась» повесть держит читателя в напряжении и не отпускает его до самого конца. Написана она без пафоса, очень убедительно и, несмотря на все, интересно. Тема, конечно, очень тяжелая, но повесть не оставляет тягостного впечатления. Финал произведения дает надежду на светлое будущее. Из-под одеяла появился один глаз, потом другой, темный, как 2 сливы. А я знаю. Что ты знаешь? Знаю. Да что ты там знаешь? Что ты не страшный, это у тебя просто такое лицо. Так, ну-ка, быстро давай спать, а то позову твою маму. Он снова хихикнул и спрятался под одеялом. Еще через 5 минут я заметил на столе лист бумаги. Рядом лежал карандаш. Когда вошла Ольга, я уже почти закончил. «А чье это лицо?» – сказала она, – «как будто знакомое». «Мое», – сказал я и положил в карандаш. Кстати, эта повесть писателя тоже была экранизирована. Мама любит дочку, дочка – маму. Но почему эта любовь так похожа на военные действия? Почему к дочерней любви часто примешивается раздражение? А материнская любовь, способная на подвиги в форс-мажорных обстоятельствах, бывает в обычной жизни невыносима. Или у вас не так? Почему дети зачастую не хотят быть похожими на своих родителей и жаждут воспитывать собственных совсем иначе, по другим меркам? Однако все равно возвращаются к старым добрым лекалам – маминым. Все ответы в сборнике рассказов известных писателей, художников, психологов, дочки матери или «Во что играют большие девочки».
Огонь гудел в железной печке, скались яркими зубами в темноте. Мамины руки плескали отваром на младенца. Папа в кухне заваривал чай, резал большим ножом серый хлеб. Мои ноздри втягивали живительные запахи отчего дома. Сколько раз я стеснялась его неказистости, без конца перестирывая шторы, намывая окна и полы и отчаиваясь довести его до аккуратности. И теперь он, все такой же закопченный и неухоженный, взял меня и обнял целиком, не спрашивая ни слова. И я подремывала, улавливая все происходящее в этой темной, уютной вселенной, понимая с каждым выдохом: спасена. Вот на этой теплой ноте я с вами прощаюсь. До встречи в Центральной городской библиотеке по адресу Набережная, 15.